Приветствую вас на канале Раиса Горяченко, дача, сад, огород, цветы. Сегодня у нас с Дракошей очень интересная для вас тема. И эта тема посвящена как раз картофелю, тем сортам картофеля, которые мы собираемся заложить на хранение и которые нам очень понравились. Естественно, они пойдут на семена. Начнем обзор с этого прекрасного, удивительного, уникального картофеля, который называется Иван да Марья. Ну, а родители называли его алкоголичкой, пьянычкой, кто-то называет рябухой, матрешкой. Но он действительно вот такой он красивый, поэтому названия у него разные. Но мне нравится Иван да Марья. Должно быть позитивно и парочка как раз. Почему называют так? Видимо, из-за того, что вот нижняя часть, видите, беловато-желтоватая, а вот эта часть идет как раз вот более раскрашена, такая яркая, красно-розовая, вот такой цвет очень красивый. Ну, в среднем вот сейчас под кустом у нас получается вот этот картофель где-то 10-12 штук. Вот, есть иногда мелковатый, но вот в среднем, вот сейчас посмотрим, вот этот картофель у нас, вот 131 грамм. Вот, есть и клубни покрупнее. В основном, не в основном, а это белый как раз картофель внутри. Вот он нам нравится из-за того, что он и разваристый, и в то же время очень вкусный и урожайный. В любой год, у нас еще не было такого года, этот картофель достался нам от родителей. Здесь вот у нас уже где-то 25-27 лет мы его выращиваем. Но пришлось обновить. 3 года назад я на рынке увидела женщину, которой продавался вот такой картофель. Ну, естественно, я купила 30 килограмм вот такого, заказала семенного и посадила. И вот этот картофель, вот 3-й год после покупки, мы очень рады, что мы смогли восстановить, потому что уже действительно он вырождался. Очень красиво, во-первых, и растет. Кстати, его название почему-то некоторые ассоциируют с названиями Пикассо и бикини. Бикини более круглый, я его покажу вам. Я его развожу, он внутри желтоватый, кремоватый такой. Этот именно белый. И я считаю, что это не Пикассо, потому что это более давний сорт. И это, не знаю, какая это селекция, откуда кто ее придумал, потому что в интернете гуляют разные истории об этом картофеле. Но нам важно, что когда-то родители мужа купили всего-навсего ведерко где-то в Киевской области. И вот эта ведерко размножилось, и вот так оно как раз получилось, что и потом попало к моим родителям, к родственникам, и вот оно, вот этот картофель попал к нам. Но раньше, когда родители были живы, они жили на севере Одесской области, а на севере более холодная погода, и земля, конечно, там чернозем. Но вот она там очень хороший урожай показывала, эта картошечка. Родители говорили, что навряд ли у нас на суглинках, да еще и в жару, будет такой хороший картофель, как у них. У нас чуть-чуть поменьше растет, но очень хороший и урожайный картофель, поэтому мы его всегда выращиваем, буквально несколько рядов, но он всегда радует. Вот жаркая погода в этом году, но он очень нас порадовал как раз именно хорошим урожаем. И жару выдержал, и свои 4 месяца вегетации выдержал, и как раз хорошо вошел на хранение. И мы его выкопали уже сейчас, вот в сентябре. И что очень интересно, что этот картофель устойчив к разным заболеваниям. К раку, фитофторе, скручиванию листьев, к различным вирусам. Но вот нет устойчивости у него к парше и столбуру. Но мы заботимся о том, чтобы посадить сидираты и обработки, и удобрения. Об этом, кстати, о том, как мы высаживали, какие удобрения органические использовали и какие сидираты сеем, у нас есть на нашем канале в плейлисте картофель. Поэтому смотрите,
И, кстати, там есть плейлист у нас «Зеленые удобрения». Вот это очень важно. Тоже можете посмотреть, что для картофеля мы используем. И вот картофель вот такой имеет вид хороший. Сохраняется хорошо, кстати, хранится. И, естественно, вот чем мне нравится, что он очень адаптирован. Он картофель, который адаптируется к любой ситуации. И всегда дает хороший урожай. Вот это у нас был такой картофель. Сейчас дала характеристику и познакомила вас к старому нашему другу картофелю Иван да Марья. Этот картофель новинка на моем огороде. Называется этот картофель Каррера. Это голландская селекция. Ну, характеризуется как ранний столовый сорт. Попробовала его выращивать в мешках. Он действительно рано получился, но вот под кустом получается их где-то 5-7 картофелин. Видимо, и эта жара тоже на него воздействовала. Он нам очень понравился тем, что он какой такой получается вот при жарке маслянистый, очень вкусный, желтоватый. Ну просто вот одно масло на сковородке, даже масла не надо много ставить в сковородку, заливать для того, чтобы его жарить. Очень вкусный. Тоже очень вкусный в супчике, в борщике. Первые блюда очень хорошо получается. Пюре получается, как будто бы там много сливочного масла. Очень понравился. Всего-навсего было пару килограммов этой новинки, этого картофеля у нас. Мне понравилось тем, что даже он в семенах хранился довольно-таки хорошо, не прорастал долго. Это очень хорошая как раз характеристика, и думаю, что этот картофель займет у нас особое место в дальнейшем, потому что, ну, вот в первую очередь длительный период покоя и не прорастает. Это очень важный момент. Ну и вот его устойчивость к фитофторе, причем фитофтора и клубней, и фитофтора листьев, стеблей хорошо, довольно-таки устойчивый. Хотя мы обрабатываем молочным коктейлем, но именно очень красивый такой, зеленые листья, очень хороший получается картофель, само растение. Чем он мне понравился, что он не очень высокий, сами растения, стебли, а вот такой, как коренастый. Цветочки красивые, цветут фиолетовым цветом. И вот устойчивость, кроме вот фитофторы к вирусам, очень хорошая к нематоде. И вот замечательно устойчив тоже к парше. Видите, как раз селекционеры голландские хорошо поработали, потому что это бич многих. Вот парша как раз тоже ему не подходит, парша его не берет, этот картофель. Ну и что немаловажно, в засуху, в этот жаркий год, вот этот картофель показал себя очень хорошо. Можно просто-напросто посмотреть, какие клубни, огромные клубни. Сейчас я весы включу. Есть вот такие даже вот варианты. Вот что у нас. 290 граммов. Вот этот картофель завесил почти 300. Есть несколько штук, даже было 300 граммов. Ну вот средний картофель. Сейчас посмотрим. Вот этот у нас. Ой. Так, вот это средний. Идет 137 граммов. Ну, самый мелкий, вот он. Это самый мелкий. Даже на семена нечего выбрать. Сейчас выберем самый-самый вот этот мелкий. Посмотрим, сколько. Вот 34 грамма. Вот это пойдет на семена. Этот мы будем, конечно, кушать. И замечательный картофель, скажу, что и крахмала у него много. Где-то под 17%. Это очень хорошие характеристики, поэтому будем как раз искать этот картофель купить еще, потому что семян мало. И, как видите, очень крупный. Нужно будет обязательно увеличить количество этого сорта в нашем арсенале картофеля. Это картофель гала. Впервые в этом году выращивали. Было у нас килограмма, наверное, 4, чуть-чуть больше семян. И этот картофель оказался очень ранним. Его много, очень много, по 15-20 штучек. Правда, они не очень крупные.
Вот у нас, я сейчас на весах покажу, включу весы. Самые крупные. Вот так вот. Вот весы. Вот один из таких крупных. Чуть-чуть бывает больше. Здесь у нас 106 граммов. Было некоторые по 110 граммов. Симпатичный такой картофель. Мне понравился, что он такой вот ровный, очень красивый. Вот желтенький. Пюре изумительно получается. А еще в мундирах он небольшой. Вот еще вот один, вот маленькие, самые маленькие имеют где-то 21 грамм, а 20 чуть-чуть больше. Вот этот картофель очень хорошо, быстро готовится в мундирах. Такой он вкусный, такой ароматный, необыкновенный. Вот после тех картофелей, которые мы еще не знали, покупали привозных, которые предназначены для чипсов, там разные сорта, их даже не знали сорта. Вот эти новые столовые сорта, которые у нас появились в последние годы, они очень нас радуют. Вот этот сорт немецкий, именно столовый, для питания. Очень хорошо, конечно, пюре, картошечка печеная, картошечка жареная. А вот как раз в супчике получается все-таки твердоватые. Больше подходят другие сорта для супа. Но это все равно очень хорошо, что можно вот, допустим, в мундирах у нас зимой очень популярен этот картофель. Крупный, варить долго, а вот этот очень быстро варится. Причем он диетический. Здесь малое содержание крахмала. Его специально селекционеры создали для тех, кто соблюдает фигуру и как раз в своем питании устраивает диетическое питание, диетические блюда готовят. Большое количество, конечно, кроме большого количества, очень хорошие, как раз еще характеристики хорошие его. Он устойчив к нематоде 2 видов, парша, кстати, тоже. Вот и другие заболевания, какие вот бывают, у нас вот нормально он себя чувствовал. Практически у нас весь картофель ровно себя вел, он не болел. А почему? Потому что мы как раз обрабатывали молочным коктейлем. Я, кстати, видео тоже выставляла летом. Молочный коктейль — это и защита, и подкормка. Очень хорошая вещь. И вот в результате урожай вот такой ровный, замечательный получился. Что мне в прошлом году, когда семена я получила, понравилось то, что он хранится хорошо. Но вот интересная вещь, он сейчас, когда мы уже поздно все-таки собирали его, он ранний сорт и на 80-й день уже готов к выкопке. У нас получилось, что как раз уже высохли стебли, но пошел в конце июля сильный ливень. И он решил прорастать. Поэтому, я так понимаю, посмотрим зимой, как он будет. Если он хорошо будет лежать, то этот картофель обязательно займет определенное место среди наших сортов картофеля. Мы рассказали вам о тех сортах, которые очень хороший показали результат и хороший урожай мы получили. Ну, а есть 2 сорта, о которых я буду особо говорить. И почему, вы узнаете из следующих видео. Ну, а мы, Раиса Греченко, Александр Волик и Дракоша. Всем вам говорим пока-пока, всего вам доброго, удачи вам, до новых встреч в эфире.